Здравствуйте! Рада всех приветствовать на своем ресурсе. Сегодня мы с вами наконец-то достали лиловые сумерки. Очень люблю госпожу Ленорман и ее разработки. И мы сделаем небольшой такой расклад, небольшую таблицу, как знаете, она разработала, а небольшую. Мы сделаем 4 на 4 карты и посмотрим, что нам предсказывает госпожа Ленорман в ближайшее время. Обычно ее предсказания на 3 года. Ну, посмотрим, что нам сейчас подскажут. Что же нам подскажут на ближайшее время карты? Так, я, наверное, их открою и сделаю вот так. Не помещаются. Не помещаются у меня. Ох, какой чудесный. Какой чудесный получается расклад. Знаете, как красиво, как ярко. Очень люблю эти карты. Очень. Они настолько говорящие. Если начать сначала, то карты говорят, что в самое ближайшее время у вас, собственно говоря, случится какая-то очень приятная неожиданность. Клевер — это всегда об удаче, о прибыли, о приятностях. Клевер — это о том, что вы, возможно, даже получите наследство, или у вас шли какие-то дела, которые долго не могли закончиться, как-то все проворачивалось, прокручивалось, и эти дела закончатся с удачей для вас. И вы получите, знаете, вот ключ к тем дверям, которые не открывались, которые никак не могли открыться. Окончание этих дел и будет тем ключевым событием, которое вы ждали, причем ждали очень долго. Это тянуло вас, знаете, вот держало вас на месте. Держало настолько вас на месте, привязывало, не давало развиваться. И это все заканчивается вашим успехом, вашим прорывом. Настолько это будет, вы будете очень рады. Вы будете очень рады, хотя вот змея, она говорит о том, что вам придется пройти, или вы уже прошли через предательство. И зато вы вот знаете, что у вас есть определенные... Ну, не все так легко в жизни. Не все так легко в жизни. И даже те друзья, которые вы на них надеялись, вы очень надеялись на определенных людей, они живут своей жизнью. Им, собственно говоря, не очень-то интересны ваши проблемы оказались. Вы через это прошли. Почему-то в какой-то момент эти люди либо просто отвернулись, либо даже немного вас обманывали, и это заставляло вас, ну, так, либо страдать, либо вы просто, знаете, это событие научило вас не доверять людям и понять, что
по сути, вы одиноки в решениях проблем. Как только находятся какие-то серьезные проблемы, эти друзья отворачиваются, находят свои какие-то проблемы и не хотят вас услышать, даже просто вас выслушать. И поэтому, когда вы поняли, что весь мир, собственно говоря, не кружится вокруг вас, вы обновились, вы стали новым человеком, вы перестали доверять, вот так вот, открывать всю душу тому, кто рядом. Это оказалось, вы поняли, что это никому не интересно, это не нужно делать. Не потому, что люди плохие, а потому, что у каждого есть, собственно говоря, свои проблемы и заботы. И это вас обновило, и также можно сказать, что вы стали немножко на другой уровень жизни. Сейчас вы пришли к каким-то традиционным таким, ну как сказать, к тому, что вы пытались обновиться, пытались сделать как-то все по-новому, по-модному, но пришли к тем старым традиционным способам жизни и вариантам жизни, решением проблем, как это было всегда в вашей семье, в ваших традициях. И это вас немножечко огорчает, потому что вы хотели быть немного, ну, знаете, как-то над ситуацией, но знаете, жизнь, она идет своим чередом, у нее обновлений не выходит, да. Но также я хочу сказать, что ваша интуиция, по сути, в любом случае вас не подводит. Вы стали, знаете, двигаться, как когда мы идем по лунному свету, да, то мы двигаемся немножечко спокойнее, аккуратнее, и это вас даже немного радует. Вы стали более избирательны. Вот эта ситуация настолько вас научила двигаться спокойнее и менее резко, да, что вы даже сами почувствовали, что вы стали более избирательным человеком, чем были до того. Вот. Более гармоничным человеком даже. Вот внутри вас вы стали более гармоничным человеком. И что предсказывают карты? Очень скоро для вас придет какое-то письмо или какое-то известие, какое-то, ну, это будет не событие, а именно, вот именно известие, что-то вы узнаете. Это будет неожиданно, но это будет очень приятно. Это будет именно для вас. Вы для себя очень значимый человек, естественно, так же, как и все мы. Это известие для вас будет очень радостным. Оно выведет вас, вот откроет вам какие-то очень приятные моменты, да, вот они будут не просто приятными, это будет начало каких-то очень счастливых, действительно очень счастливых и искренних таких, не поступков, как же правильно сказать, вынесет вас, знаете, как волной, вынесет из вот этого ила вдруг наверх, на гребень. Вот, и вы поймете, боже мой, да все же не так грустно и страшно, как виделось при Луне, да, вот когда не видно дороги, когда вы не знаете, как поступить, вы двигаетесь очень медленно и осторожно и аккуратно, потому что вам не видно, куда идти. И вдруг вас
этой волной, вот такое будет известие какое-то, какая-то помощь, что вас вынесет на гребень волны. Я вам хочу сказать, что это будет вам по судьбе. Эти события будут происходить вам по судьбе. Потому что крест – это когда испытания закончились, и все начинает происходить. Да, вот солнце встает, да, вот смотрите, две карты подряд с восходом, когда солнце встает и освещает вам дорогу, когда вы вдруг поймете, что, боже мой, а как я могла не видеть этого, как я могла не понимать, кто рядом, куда идти, что мне делать, вот же, все видно, вот же, все понятно. Вот какие люди вокруг, вот кто мне друг, кто мне враг. То есть настолько вам все это будет освещено и понятно, что вы будете очень рады. Вы настолько станете самодостаточны и самостоятельны, что вы станете даже опорой тем людям, которые будут рядом с вами. Башня – это всегда об оплоте, о порядке, об устойчивости. Ваша жизнь будет очень стабильной. Возможно, вы выйдете замуж, и это будет очень стабильная, такая хорошая семья. Возможно, вы найдете работу, которая, вы будете очень счастливы там, потому что это будет такой, знаете, вот действительно оплот, устойчивость такая. И вы даже начнете мечтать. Звезды – это надежды и успех. Вот все начнется с какого-то известия. И это известие настолько сломает все, что было до того, и вознесет вас, что надежда и успех станет вашим постоянным спутником. Ваше общество будет очень кардинально поменяется. Оно будет очень хорошим, красивым и добрым. Единственное, карты предупреждают: бойтесь маленьких, завистливых людишек и очень старайтесь чистить свой сад, свое общество от таких мышек, которые, знаете, тихой сапой подгрызают, а потом оказывается, что все сгнило и ничего не осталось. Чистите свое общество, свое сердце от злости, от обид и обязательно уходите от людей, которые завистливые, которые потихонечку вам улыбаются и грызут, да, ваш счастливый дом, чтобы не остаться, знаете, опять при луне. Вот такой интересный расклад у нас получился. Госпожа Ленорман, как всегда, разговорчиво и очень интересно. Видите, тут по картам можно читать. Тут по картам можно читать очень много, очень долго. Также вот, смотрите, вам по судьбе, но вы же можете оступиться. Будьте очень внимательны и идите по солнышку. Будьте избирательны. Видите, будьте избирательны. Вам по судьбе романтизм и счастье. Но будьте избирательны. У вас будет очень хорошее общество. Все, о чем вы мечтаете, все сбудется. И это случится очень скоро. Вот прямо очень скоро. Видите, все будет, все, что было до того, все, что мешало вам двигаться дальше, это все отходит. Это все отходит. Это и ключевым событием для вас будет известие. Очень внимательны будьте. Видите, змея, она всегда предупреждает, что я здесь. Этих людей вам видно. Вам будет видно. Не оставляйте их рядом с собой, потому что они способны все сгрызть маленькими шажочками, оставить вас ни с чем. Уходите от них. Убирайте их из своего общества. Да будет так. Я надеюсь, что была вам полезна. Жду ваших лайков и комментариев. Пока-пока.